Владимир Станиславович, глава правления Всеукраинской громадской организации и Всеукраинского объединения ветеранов Чернобыля. Будь ласка. Уважаемые друзья, уважаемые присутствующие, я хочу сказать всем вам о том, что вот эти слушания, которые сегодня происходят, к сожалению, превращены ну, не знаю, как это даже назвать, даже трех минут для выступления нормальному человеку недостаточно. А тем более двух. Но мы здесь ссоримся, кричим, шумим, а ведь будет по результатам слушаний принят вот этот документ, рекомендации парламентских слухань. И сегодня председатель парламентского комитета, уважаемая Ирина Сех, очень правильно говорила о том, что сегодня в законе, в статье 54, содержится положение на сайте Верховной Рады, давно отмененные постановлением или решением Конституционного суда Украины. К сожалению, э эта проблема до сегодня не устранена. И я обращаюсь напрямую к руководству Верховной Рады и парламентского комитета заняться этим вопросом. Я напоминаю, что до Помаранчевой революции все мы помним, здесь принимали политическую реформу. И после того, как Конституционный суд отменил положение этой реформы, президентские полномочия более широкие были возвращены автоматически. Почему же в случае, точно в таком случае, со статьей 54 нашего закона должно быть иначе? Я этого не знаю. Здесь, э, в этом постановлении, прописали, конечно, не депутаты, а чиновники, написано, что на видкладным завданиям есть законодавча в системы пенсионного забеспечения. Ради Бога, оставьте в покое наш закон. Не нужно ничего вдосконавливать оставьте то, что, что, есть на сегодня. Пару лет назад, когда были самый пик противостояния чернобыльцев и власти, один умный член партии регионов сказал приблизительно так. Людям нужно отдать то, что им принадлежит, иначе они придут и заберут все. Дайте одну хвилину завершить, дайте, пожалуйста. Это сказал Владимир Рыбак, нынешний председатель Верховной Рады. Так вот, мы рады, что он придерживается такого мнения, рассчитываем на его помощь. И я считаю, что нужно восстановить, конечно, деятельность экспертных комиссий, которые совершенно бездумно уничтожили в областях. А люди болеют онкологическими заболеваниями, мы сегодня это слышали, и не смогут получить связь не смогут получить тысячи и тысячи людей второй категории чернобыльцев, которые сегодня не являются инвалидами. Поэтому, друзья, я обращаюсь к депутатам, возьмите это все под свой контроль. Я сюда ехал 500 километров для того, чтобы получить две минуты. Больше я сказать не могу, но мы встречаемся и не только в этом здании, слава богу. Поэтому я надеюсь на то, что мы все вопросы с вами решим в интересах абсолютного большинства чернобыльцев. А для того, чтобы не было таких бурных реакций на некоторых председателей организаций, не следует публично оскорблять чернобыльцев, ликвидаторов своих товарищей, называя их трусовозами, трусоносами и прочими э, психиатрическими... До слова Бущик Петро